город сна открывает летопись зимних витрин. В омуте каменном тает призрачный Иершалаим. Мастер сквозь меркнущий космос с тенью ведет диалог. Чертит он вечный топос, дьявол Ганоцри бог. Запахи лета иль ада, и Егемона мольба, Иешуа, ну не надо, жаль мне себя и тебя. Стонут оливы и небо, молится Левий Матвей, дай нам духовного хлеба, чашу распятья испей. Почва от засухи в ранах, гвозди предчувствуют кровь. Мечется стадо баранов, блеет его, приготовь. Кровью окрасилось солнце, и умирала земля. А в воскресенье в дворовом колодце Господа встретила.